чему приходит плохая подготовка стен под обои? Скорее всего, здесь мастера забыли один важный момент – это грунтовка стен. И, казалось бы, вот эта незначительная деталь привела к такому результату, то, что обои буквально отваливаются от стен. Не стоит экономить на мелочах. Монтировав кусок обоев, мы обнаружили плесень, чему не были удивлены. Это, опять же, отсутствие грунтовки. Чтобы в дальнейшем предотвратить появление плесени, мы это все счистим, и перед поклейкой обоев в грунтовку мы добавим специальный состав антиплесень.